привет! Вы на канале Tracker in Scandinavia, и я вернулся из отпуска. Поговорим с вами о адаптации, как после рейса в отпуске была адаптация, так и после отпуска в рейсе. Прохождение границы Беларусь-Литва, какие у меня возникли проблемы. Все, что происходило со мной за последний месяц, я вам вкратце расскажу. А для тех, кто первый раз смотрит этот канал, это канал о дальнобое по Скандинавии. Здесь я показываю все достопримечательности, все дороги, в общем, все красивые места Скандинавии, в частности Норвегии. У нас участвуют здесь в основном две страны, это Швеция, Норвегия. Изредка будет попадаться Финляндия. Ну а меня зовут Федор, и начнем. Как известно по последнему видео, кто смотрел, значит, поехал я в отпуск после 5 месяцев непрерывной работы. Это был самый длинный непрерывный период у меня. В общем, думал я, что долго буду адаптироваться я дома, но дома было с самого начала, с первых дней у меня был каждый день какие-то мероприятия. То есть мероприятия не развлекательного даже характера, а просто, то есть дела, да, назовем это проще. То есть каждый день был расписан. Туда, надо было ехать туда. В общем, времени на какую-то там адаптацию у меня просто его не было. И первые 2 недели у меня прошли вот в таком режиме, что все, решались какие-то где-то вопросы, где-то дела. И я могу сказать, что у меня это все очень успешно решилось. Значит, 3 важных события, которые произошли у меня в отпуске. Это одно, о котором я делал публикацию в сообществе. Я женился. Второе, я был у стоматолога. Да, для меня это очень такая процедура была, как так сказать, и стрёмная, и очень важная. Зубы я залечил, это у меня просто гора с плеч ушла. Теперь я спокойно в рейсе могу работать, не париться, что у меня там что-то где-то схватит, и мне придется отдать бешеные бабки в Норвегии или в Швеции. И третье важное для меня было действие такое: я продал свою машину. Да, кто меня смотрит, знает, что у меня Mazda 6 была. Я покупал ее в салоне в 2017 году. И вот спустя лет, сейчас выпал такой период как раз, что цены в России на машины очень поднялись, и россияне приезжали в Беларусь, покупали, забирали просто, выгребали все, и, может быть, до сих пор выгребают, я, если честно, не знаю. Ну, я под это дело решил продать и свою. За очень хорошую, в принципе, цену я ее продал. За 1,5 недели объявление провисело, приехал человек из России, из Краснодара. Из Краснодара он приехал и довольный уехал на почти новом автомобиле, потому что состояние у меня было идеальное. Машина моя была в самой высокой ценовой категории в Беларуси, но в России стояли экземпляры гораздо хуже и дороже. Поэтому, естественно, человек сделал очень выгодную покупку. Вот, основные, значит, которые мероприятия у меня прошли. И прошли они успешно. Значит, следующая была задача, естественно, решить, как же мне ехать в рейс. И от этого мы уже поговорим о минусах того, что я продал машину. И поговорим, собственно, о том, как же я добирался. Начал я гуглить, и на день, когда мне нужно было уезжать, я не нашел прямого рейса из Минска до Таллина. Мне пришлось ехать пересадкой из Минска в Вильнюс, с Вильнюса в Таллин. 2 разными, естественно, автобусами. И сейчас мы приедем с вами на выгрузку, и я продолжу свой рассказ. Первая выгрузка по сомнительной дороге куда-то везет, непонятно куда. Сейчас будем смотреть, что там. И добавлю, что эта выгрузка, первая, будет самая простая. Остальные 3 будут гораздо хуже.
И задача у меня на сегодня успеть все 4 выгрузки выгрузить. Ну, даже если я не успею, можно в пятницу выгрузить. Но главное, мне все это дело, 4 выгрузки, вмазать в 9 часов, потому что эти 9 часов у меня последние на неделе. И туман, как видите. Не густой, но... Такой вот эксклюзивный мостик в скандинавском стиле для половины машины. Здесь за туманом гора такая тоже красивая, скалистая. Ух. Ах, чуть я не промазал этот поворот. Все, зимой вот так вот, если бы я прощелкал, уже бы стоял. Я посмотрел по Гуглу, по спутниковой карте. Там должна быть площадка, в принципе, на которой я смогу развернуться. Но я уже даже вот только что нашел, где я развернусь. Так, и да, что-то здесь виднеется. Вот строительные материалы я какие-то вижу. И здесь я остановлюсь и пойду прогуляюсь немножко вперед. Хотя вон еще внизу большая площадка. Да, конечно, тут очень-очень все интересно. Где кого искать, непонятно. Вижу я вот тракторчик какой-то есть. А вот кто тут, где тут должен быть, это вопрос, конечно, другой уже. Наверное, нужно идти туда, где-то в дома идти. Или что. А я сейчас прямо к ним туда и подъеду. Может, меня кто-то увидит. Ой, да, это, мне кажется, это никакой не дом, а всего лишь как офисы. Время у нас местное 8:30, но нет души. Что ж, пойдем искать кого-то. Да, здесь раньше было много чего, но видно, что это все уже какое-то заброшенное. Старый даже такой трактор есть, Volvo. Так, ну здесь какая-то
Ну, там мотоцикл кроссовый я вижу. Это какая-то столярка. Нет, я уверен, что здесь никого нет. Спортивный зато вот у них зал есть. Тренажерный зал. Вот цепи лежат, кстати. Наверное, не видно ничего, да? А вот. Да, все, тут без вариантов, значит, пишу. Пишу я логисту. Пусть кому-нибудь звонят. Что ж, спустя 2 часа приехал клиент. После долгих, я так понимаю, вызваниваний. Сейчас сдам я туда назад на первую площадку, которая была там. Итак, в этом прицепе 4 выгрузки. И вот здесь огромный привет конторе Nordic Houses, которая грузит. 2 палета стоят здесь, и найди еще 9 во всем грузе. То есть они стоят не по очереди. Плюс ко всему этому, я не знаю, как они загружают эти прицепы, что палет прикручен к полу, притом с внутренней стороны. То есть, мне, чтобы достать эти 2 палета, мне нужно выгрузить, начиная от середины, вообще, мне кажется, весь груз, который мне не нужно выгружать. Ну, вот как вы считаете, это вообще нормально или нет? Я считаю, вообще ни разу не нормально. Выгрузился я с горем пополам. Пришлось открыть мне все 4 стороны. Слева, справа, спереди, сзади. И сзади, и двери. И пришлось мне отцепить почти все замки с ремнями. Как видите. Это все ради 9 палет. То есть мозгов не хватает как-то собрать это все в одном месте. Хотя бы, чтобы здесь поставили бы, места хватало. Поставили вы спереди то, что нужно снять сверху. Не с обеих сторон, чтобы это было все вынимать. И сзади все в одно место. Нет. Ну, короче, как есть, так есть. Ладно. Вторая выгрузка тоже интересная. 1 палет посередине просто. Вот он стоит. Вот как будто здесь ему в самый раз место. Его нужно выгрузить вторым. И 2 палет сзади. Ну, понимаете, да? Кто на тентах работал или работает, поймут, почему я такой недовольный. Ну что ж, потихоньку собираюсь, закрепляю обратно ремни и выдвигаюсь на 2-ю выгрузку. Что ж, едем дальше. Итак, на чем я закончил? На автобусах, так? Что ж, собрал я дорожную сумку, вышло у меня, рюкзак на 35 литров и сумочка под ноутбук. Ноутбук у меня большой, поэтому сумочка тоже большая. В общем, все эти 3 вещи вышли почему-то у меня тяжелые. Значит, на маршрутке я выехал из своего города Слуцка в Минск. С маршрутки я сел на автобус Минск-Вильнюс. И 2-й автобус я заказал с Вильнюса на Таллин в 2 часа разницы. То есть в 8 вечера должен был прийти. В 8 вечера должен был прийти автобус в Вильнюс. И в 10:30 вечера должен был быть автобус на Таллин. Люкс-экспресс я заказал, чтобы сидеть с комфортом. Ну, все заказывал я на сайте. И что у нас получается? Я когда заказал билеты, потом смотрю, в новостях появляется информация, что проблемы на границах. И польских, и литовских, задержки легковых автобусов, не только грузовых.
Я думаю, ну ладно, может рассосется, пока я буду ехать, там еще 2 недели, тем более впереди. Ну, в общем, я на это как бы так, мягко выражаясь, забил. И что вы думаете, да, приезжаем мы на автобусе на границу, Беларусь мы проходим сквозняком просто, и на Литве просто все останавливается. Я нервно уже смотрю на часы, 8-9, я понимаю, что я не успеваю. Я, с водителем поговорил тоже, какие прогнозы, и, в общем, я отменяю свой билет, который заказывал с Вильнюса на Таллин. Давай искать что-то другое. Долго я искал разные варианты. И самый был оптимальный, это, по-моему, там в 2 часа ночи шел автобус какой-то без удобств, без ничего. Ну, то есть, как без удобств, я имею в виду, там, я не знаю, может быть, туалет и был бы в нем, но вряд ли он такой был по комфорту, как Люкс Экспресс. Но нужно было ждать на вокзале все это время. А насколько мне известно, вокзал там в какое-то время он закрывается. На улице дубак. Я одет просто в одной байке в своей. Потому что куртки мои были здесь в машине в Эстонии. А на улице ночью становится так немножко прохладно. Ну, не то что немножко, градусов 5, наверное, было ночью. Ну и, в общем, я это все смотрю на это все движение. И вдруг прорывается все-таки граница. Мы выезжаем, я спрашиваю водителя, через сколько мы будем. Он сказал 30 минут, и я смотрю, что мы... то есть я успеваю на Люкс Экспресс, который на 22:45. В общем, летим, я слежу за этим серией. То есть, билет я уже покупал бы у водителя, как я думал в голове, что по факту куплю. Надеяться только было, что будут места. Что ж, все успешно, мы прилетели в Вильнюс 22:25. У водителя было место. И вот от этого дальше следующий идет минус, что место-то уже дали мне без выбора, которое было. Место в проходе. То есть, ты сидишь не возле окна, а возле прохода. В чем разница их? Когда на длинную дистанцию едешь, когда ты сидишь у окна, тебе есть хотя бы куда одной стороной упереться. А у меня такая проблема, что больше получаса, в принципе, я не могу сидеть как пассажир. Все, меня начинает все ломить, все болеть, мне хочется там куда-то закинуть ноги, что-то вот в этом стиле исполнить. От этого, в принципе, вот проблема, что я ненавижу просто ездить автобусом. И плюс я еще сел в проходе, естественно, был сосед. И, значит, все успешно я загрузился в автобус. В Риге была остановка. И я надеялся, что это сосед вылезет, и хотя бы до Таллина я доеду более-менее. Но не тут-то было. В Риге сосед-то вышел, как я планировал, но сел другой. И вот именно он так, как и заказывал билет, у него возле окна, и он сел возле окна. То есть я предварительно, когда вылез первый, я сел возле окна, сразу такой, типа, все, мое место. Но тот пришел, как бы, говорит, это мое место. Я не стал ничего возникать, как бы, думаю, твое, так твое, садись. Все, я дальше остаюсь в проходе, а автобус-то ночной, как вы понимаете, в 6 утра, он там в 7, в 6:30, в общем, он должен был приехать в Таллин. И приезжаем мы в Таллин, я уже и так, то есть я не спал практически нисколько, то есть там, может, час я какой дреманул в этом автобусе, потому что я не мог просто спать в таком положении. Раньше, когда я ездил, как-то не было столько людей, может, мне там так везло настолько, что я всегда ехал, были места пустые, ты находишь просто двойное сиденье, там разваливаешься и как бы хоть как-то, но спишь нормально. Здесь же нет, просто я просидел как баран. На этом приключение не заканчивается. Мне же нужно добраться из Таллина в Кейлу, где находится наша база. Между ними 25 километров, да, плюс-минус. Мне уже было впадлу какие-то искать автобусы, что-то где-то куда-то тянуться с этими сумками. Я просто взял и оформился в каршеринге. Первый раз я это сделал. Значит, через Bolt систему эту. Очень все там понятно, доступно. Водительское удостоверение вам только нужно верифицировать, и на этом все. Значит, взял я Toyota, как она называется? Аурис. Короче, гибрид маленький, она самая была дешевая. И вышло мне за поездку в 25 километров. Да, был один нюанс, что в городке, где наша база, в Кейле, там нельзя машину было оставить. И мне пришлось ехать в соседний город Сауе.
между Кейлой и Сауи. Сколько там? Ну, километров 5, то есть там немного. В общем, мне вышло до базы. Я выгрузил вещи возле тягача и поехал в этот Сауи, сбросил машину на стоянке и взял такси. И в сумме у меня вышло в 20, грубо говоря, 5 евро. Я еще дополнительно добрался вот до базы. В общем, потратился я на каршеринг, но это того стоило, потому что мне просто не было уже силы и терпений с этими автобусами, пересадками. Я заплатил в сумме 25 евро и тому был рад. Все, я приехал, выгрузил в машину вещи, поехал, поставил машину на стоянку, взял такси и приехал уже обратно к машине и начал там пытаться разлаживаться. Здесь наступает второй переломный период. Началась адаптация в рейсе. Плюс я в ужасном состоянии уставшем. Я сел, и на этом было все. Я ничего не сделал. Я единственное, что умудрился сходить в магазин, купить каких-то продуктов, положить их в холодильник хотя бы. Но личные вещи, то есть не постельно, ничего я не застилал. Я сел за рулем, сидел, что-то там втыкал куда-то по сторонам и заснул. У меня вечером был паром, но ладно, я проснулся. Там спустя, может, дреманул, в общем, там часик где-то какой-то. Все, моя задача была доехать до парома. Да, огромный сразу, вернусь назад, что огромнейший был плюс, что машина стояла, меня ждала, никто ее не трогал. Мои там были все крупные, то есть вещи, плюс основные постельные, то есть одеяло, там подушка, все это было в машине. Баллоны всякие, кастрюли. Поэтому я привез с собой вещи, рюкзак, там мыльно-рыльные, ноутбук, камеры. И нужно было купить продукты. Поэтому это был один приятный очень момент. Потому что раньше, в принципе, я никогда не возвращался на машину. Я уже говорил об этом не раз, что это первая фирма, в которой я работаю, за мной привязан постоянный тягач. Бонусом мне было, что прицеп стоял загруженный, тоже мне не нужно было никуда ехать. И в августе у меня закончился техосмотр, и мне кто-то съездил, прошел этот техосмотр. То есть все было готово, просто нужно было зацепить прицеп, доехать до парома, пойти поесть и лечь спать в каюте. Все. Так я и сделал. Все четко. Все, приехал я уже в Швецию. И второй день вышел опять у меня выходной, потому что нужно было поменять прицеп. И, в общем, не успел я это сделать, потому что в воскресенье, когда я приехал в Швецию, касса работает там до 8:30, по-моему, утра. Все, если ты это время прощелкал, 8:30 утра, и не забронировал новый прицеп, то ты остаешься до понедельника ждать. Так у меня и вышло, что пришлось мне стоять уже до понедельника. И опять у меня ничего не было разложено, я просто завалился не на расстеленный даже спальник и обрубился обратно. К вечеру я проснулся, с горем пополам застелил постель, и все, начался понедельник. И тут мне пришлось уже быстро адаптироваться. И за 1,5 недели у меня сейчас выработалось 90 часов. Поэтому я быстро въехал во всю движуху, съездил немножко севернее в Швецию, поздоровался с северным оленем. Привет! Вернулся обратно, в общем, туда-сюда, помотался. Я выработал все время полностью, то есть все девятки, все десятки. И у меня за первую неделю вышло почти 56 часов. То есть, кто в теме дальнобоя, знают, что 56 часов это максимальное время вождения за 1 неделю. А максимальное время вождения за 2 недели это 90 часов. И вот сейчас у меня выпало, что сегодня четверг, и у меня осталось 8 часов вождения. То есть сегодня, если я выеду, это навряд ли. Скорее всего, завтра я еще буду доезжать там несколько часов, чтобы выгрузиться. И все. Пятница, считай, будет полдня, и суббота-воскресенье выходной. В понедельник я только могу начать движение. Как всегда, по моей традиции,
Все мои маршруты будут в описании. Выгрузки, поездки. Сейчас я находился на 16-й дороге. И мне нужно будет сейчас переехать на 6-ю дорогу по 33-й дороге. Кому интересно, вы на маршруте посмотрите и поймете, где я катаюсь. Горная местность. И дальше сейчас у меня 3 выгрузки будут в домиках. Я так понимаю, все будут в горах, эти домики. Ехал я на 2-ю выгрузку, и я не понимал, почему Google так сопротивляется и не ведет меня туда, куда ведет навигатор. И сейчас, ребята, вы поймете, что к чему. Я немножко был в легком шоке таком, признаюсь вам. Я надеюсь, все сейчас мы увидим. В общем, вот моя дорога. Я по этому мосту должен был проехать. Прикольно, конечно. Значит, поехал я на разворот. Сам ко мне, в принципе, подошел водитель автобуса. Я стоял, пока выбирал альтернативный маршрут. И он мне объяснил, как объехать. Говорит, там очень узко, но проедешь. Ну, в общем, нужно мне теперь немножко вернуться назад и поехать другой дорогой. Что ж, друзья, нашел я информацию по этому мосту. Это было 15 августа. Поверните направо. Обрушился мост. В момент аварии на нем был легковой и грузовой автомобиль. Значит, из-за большого количества осадков увеличился поток реки. Ну и вот мост был старый, не выдержал. Значит, для спасения водителя грузовика привлекли спасательный вертолет. Это стало большим напряжением для обоих водителей, но, к счастью, все прошло хорошо. Вот так. Так что все обошлось, пострадавших, ну, точнее, погибших нету, пострадавших было 2. Так, ну здесь через реку новый мост, поэтому бояться нечего. Что ж, здесь пока вроде бы все у нас нормально. Дальше мой навигатор, который с грузовыми параметрами, он все равно сопротивляется и не хочет вести туда. Я поставил промежуточную точку, но ни в какую. Но я думаю, все нормально, и мы проедем. Так, первое. Как раз повезло, что был карманчик маленький. Что ж, нужно быть на таких участках маршрута дальнозорким и высматривать, ну, конечно же, по мере возможности, впереди идущий транспорт, где какие кармашки, чтобы в случае чего с кем-то разъехаться, остановиться в кармашке. Ну, а так, конечно же, если ничего не видно, как было вот, например, в данном случае, ну, едем. Если уже с кем-то встретишься, ну, здесь немножко вот пошире на делянке этой. Ну, вот здесь, на таком участке, вы с грузовиком не разъедетесь. Ну вот вам как раз хороший пример.
шухера трохи тут навел. Нормально. Норвегия такая вот специфичная страна. Вот видите, велосипедисты еще ехали посреди дороги. Что Через 400 метров неверно принятое решение может стоить вам дорого. Поэтому нужно аккуратно. Если у вас вот вы не понимаете, куда ехать, можете посоветоваться с логистом, можете потихоньку проверять сами маршрут. То есть, как я делаю, что я еду и обозначаю себе места, где могу развернуться, где могу еще что-то сделать. Да, здесь, наверное, после того, как обрушился мост, положили вот этот вот новый асфальт. Потому что очень он свеженький. И что мне, 7 километров мне показывает до выгрузки? 7 километров. Здесь такой теремок, наверное, в камеру не попало. Очень такой интересный. В рабочий ритм я въехал, как видите, быстро. 1,5 недели отработав, уже, в принципе, у меня полный букет экстрима есть. Поэтому дальше спокойно работать будем. Это я не мог никак с мыслями собраться и снять видео. И это видео я также, то есть, которое я хотел снять и снимаю сейчас, то есть, я его переснимал. В общем, я первую неделю начал работать, ехал наверх Швеции, здороваться с оленями, и снимал видео. Я наснимал на выходных, сел монтировать и понимаю, что там полная херня, полный бред. То есть монтировать, в принципе, не с чего было. Я просто все удалил и решил, что я пересниму все заново. Первое видео мое, раскачка, так сказать. И вот, надеюсь, оно получилось интересным. Но мы же все-таки доедем до выгрузки, и я с вами попрощаюсь. Через 400 метров поверните налево. Вот в этом повороте через 400 метров, ну, уже меньше. Будет сразу вопрос, что там с дорогой. Поверните налево. Ну вот она, да, гравийка, но уверенная гравийка. И сейчас мы посмотрим, куда нас приведет эта гравийка и ждут ли нас там. Через 300 метров ваше место назначения будет слева. Ваше место назначения находится слева. Какое место назначения? Да. Что ж,
Пойду посмотрю, где какая стройка. Что-то я пока ничего не вижу. Что ж, веселуха. Никого там нету, ни погрузчика, ни людей. В общем, сейчас позвонил, должны что-то выяснить. Ну а мне предстоит, как всегда, трюк исполнить. Сейчас еще немного выше. И задом потом в поворот нужно попасть. Потому что других там вариантов особо я не нашел. Алло. Да-да. Да я-то дом нашел, там нету никого. Перебор, а не добор.
Что ж, итоги моего видео, что адаптации дома не получилось, а на работе уже адаптация произошла очень стремительно. Вот. Поэтому такие вот дела. Что ж, ставьте лайки, пишите ваши вопросы, комментарии и следите за каналом. Впереди очень много будет всего интересного. Всем пока.